Саша, скажи доброе утро. Доброе утро, скажи. Сашок уже завтракает. У нее тут манная кашка и бананчик. И мультики на всю. И мультики на все. А бабушка с дедушкой наши уже пошли гулять. Они у нас птички ранние. Вот. Чудесный вид из окна. Не стучи, Саша, не надо. Снежок ночью порхал, еще чуть-чуть нападало. В общем, красота. Мы тоже попозже пойдем. Я тоже пытаюсь себе приготовить завтрак. Я люблю... Мама, кстати, тут такая красивая мини-орхидея. Просто красотища. Я люблю вот так вот вчерашнюю картошечку. Добавить сюда яйцо. Яйцо еще домашнее, свойское, желтенькое. Вот так это все дело размешать, на сковородочке разогреть. О, это очень вкусно. Ой, вот это вообще красота. Маринованные помидорчики. Это просто... Ой, это сейчас будет просто вот такая объеденька. Кто там, деда? Сашок увидала. Бабушка с дедушкой возвращаются из магазина. Погуляли. Деда, да. Ждет. Сидела возле окна, выжидала. Деда, это прям любовь у нас. Деда. Идут, Сашок? Возле другого окна теперь ждет. Деда. Кто там, дед? Ждет. Ветер. Давай спускайся. Давай. Собрались, скажи, на ночь глядя. Дед уже там на машине нас ждет. Саша, выходи. Пойдем. Собачке не надо подходить. К дверям. Да что тут помогать? Тут снега мало. Пойдем. Вот. Ну. Иди к деду, дед тебя посадит. Сядешь впереди? А можно? Ну, конечно. Спасибо. Сейчас курицу усадят сначала. Может, они в 6 включают? А что должно включиться? Горять фонари? Нет, не фонари, самое тут подсвечивать вроде. Красиво, да. Красиво, да, Сашок? Ой, все светится. Сейчас как раз в магазин съездим, и, может быть, иллюминацию включат. Если хочешь пересядь на ленту, то хочешь. Да нет, зачем? Я сняла шапку, потому что в машине жарко. Дедушка натопил. В общем, пока наш дедушка с бабушкой пошли в магазин Фикс Прайс, я сижу с Сашей. Потом мы с мамой пойдем в Магнит, и дедушка будет сидеть. Саша, не хотим ее отстегивать от кресла. В общем, мы приехали в поселок Понери.
Здесь мемориал, посвященный Курской битве. Открыли очень красиво, очень красивый. Приехали почему вечером? Потому что именно вечером вся красота. Там подсветка должна быть такая, иллюминация, в общем, поэтому в 5 часов включается. Но мы вот сейчас ехали без 1 минуты 5. Было без 1 минуты 5, и пока еще ничего не было включено, только фонарики там на площади перед монументом этом был. В общем, сейчас пока в магазин, наверное, сходим, там включат и будет красиво. Постараюсь что-то поснимать. Ну, там уже, конечно, мы с Сашу отстегнем. Сашулькин, где она там моя? Где-то моя девочка сидит. Сидит моя курочка. Вот. В общем, походим, погуляем, посмотрим, поснимаем. Я надеюсь, получится поснимать, пофотографировать, потому что, ну, уже все там были, а мы тут живем, можно сказать, вот, ну, родители мои живут 25 километров, и быть в гостях у моих родителей, не побывать там, это, конечно, ну, странно было бы. У нас погода меняется, сегодня у нас такой какой-то западный ветерочек холодный, а на завтра обещают мокрый снег с дождем. Вообще мы в воскресенье планируем уже домой, но не факт. Если погода будет плохая, можем здесь и немножечко остаться подольше. Хотя, конечно, в принципе, долго тут скучновато, особенно Сашке быть. Интернета здесь нету, вот. Он очень плохой тут, поэтому, конечно, скучновато. Но на работу ходить не надо. Сашке в садик, в принципе, тоже мы сказали, что мы уехали в деревню. Если что, если погодные условия будут такие, что ехать будет небезопасно, мы тут еще побудем. Ну, ничего. Пока рядом, решили зайти еще на ЖД вокзал. Тут тоже все поменяли. Сейчас, правда, в темноте ничего не видно. Тут вот есть старый состав. Не знаю, сейчас, может быть, получится подойти посмотреть. Ветер, наверное, мешает. Ветер еще сильнее поднялся. Такая звезда. Ой, ветер. Как тут все плиточкой выложено. Ну что, я прошла в конец. И сейчас повернусь. Ветер буду закрывать, чтобы меньше шумел. В общем, вот такой вагончик. Сейчас мы зайдем в само здание вокзала. Это потеплее, чуть-чуть согреемся. Там тоже все поменяли. Тут, конечно, 10 минутами все не рассмотреть. Надо сюда как-то приехать днем. Ну, мы, в принципе, не сюда ехали, а на монумент. Какие колеса. Все так чистенько, такие диванчики. Все новое. Да. Да, видите, тут. Какие? Как я не знаю. Ага. Ух ты, тут экран. Понятно. Великая Отечественная. Тут вот. Ну, вообще, это железнодорожник.
Пойдем, Саша. Вот так. Сенсорная. Посмотри, еще так сделано, как будто эти от костра такие летят. Мгм. Красиво. Фото отсутствует. Такие пожилые, да? Да и раньше люди-то выглядели как бы. Сейчас я не слышу. Фонари. Кто учился? Отец. Говорит, мы под такой лампой уроки делали в начальных классах. Да когда это они такое делали? Говорит, не было света. А, ну может когда свет просто... Нет, не было, не тянули. Я говорит, помню, как нам ставили. А, Я говорю, я не помню такого. Ну, что у нас ой, а это какие-то монеты или что это такое интересно? Или печать? Сургутные печати, наверное. Да? Ну, да, наверное, ЖД он нужно посмотрел. Заведующий. Ага. Это непривычно даже. А он что это? За 1877 год. Ого. Отчет Московско-Курской. Железной дороги. Нормальное расписание. Большой и малой скорости. Хода поездов. Это второй зал. Красиво, конечно. Ой, какая там люстра шикарная. И вот она. Сейчас подключали пока свет, но кое-что видно. Станция Понри. На каждой лавочке. На каждой лавочке, да, написано? Да, станция Понри. Это, кстати, пахнет деревом. Я думаю, запах вот, ты говоришь, новый. Это вот так новая мебель пахнет. Никогда бы не подумала, что я пойду в подобные места ночью. И железная дорога, и снег. Как-то немножко робко тут, да? Прям как-то, ну вот в таких местах. Ну, как-то... Да нет, все равно как-то вот громко разговаривать. Ой, Саша! Кто-то куда-то поехал. О, прям под ногами чувствуется этот. А представляешь, сейчас как кайф это в поезде ехать, снег за окном, куда-нибудь далеко-далеко в теплом вагоне. Такой пассажирский, лишь номера, не электричка. Ага. Блин, это такой. То мы приехали. Саша, давай ручку. Пойдем потихонечку. Тут такая большая парковка. Пойдем. Бабушка сейчас тихонечко вылезет с нами. Пойдем. О, ветер. Фронт прорвет, загнется Курская дуга, и в окружение нас возьмет. И курс держит расчет батарей. Я жив видит. Огонь Катюши на себя. Безусый позвал офицер. Лишь чудом он остался жив. Что думал он в тот страшный миг, себя мишенью положив. Как век. Здесь русский человек стоял, советский человек. Ой, большие, хорошие. Какие чипсы?
вот Горяновские проныры, только ездят. Ой, отсюда прям поедешь? Я думала, ты аж в гараж с нами заедешь.